и гости. Сегодня будем делать натяжитель. Я вот тут начал немножко натяжитель делать. Вот такой. Но не с одной стороны, я с двух сторон делаю. Один вот уже сделал. Сейчас с этой стороны вот начну еще один делать. Потом педали будем делать, доделаем. Ну, поехали. Так, ну вот я сделал натяжители. Не знаю, как видно. Видно плохо, наверное. Тоже как и на том тракторе, с двух сторон. Натяжка идет. Этот вот применил здесь 6,5 уголок длиной 10 сантиметров, этот 34 сантиметра. Потом что я, мухи летают уже, пружину дверную поставил. Один ролик ровный попался, другой ребристый. Но это не имеет значения. Так вот они вот работают. Нормально работает все. Отлично. Все приварено хорошо. Так. Ну сейчас будем делать педаль сцепления. Сцепление сделаем. И, наверное, поедем. Мне еще все не терпится. Вроде не первый трактор, а не терпится прокатиться. Первые метры прокатиться на нем. Ну, поехали, давайте будем делать педальку. Так, ну вот сделал я педали. Газулька, тормоза. Ну, что ты с этой с фиксацией? Сцепление. Сцепление вот на газу, на газульку вот так вот сделал. Тут швеллер отверстие просверлил. Шайбочку поставил тут. Здесь вот так вот тоже промежутки пропилил. Какой удобно. Так вот, так, на сцеплении. Ну там та же самая система. Тоже так же. С отверстием. Этот трос такой же, как и на сцеплении от инжектора УАЗика. Так вот, кулису, короче, перенес. У меня рулевой наконечник. Калиновский вроде. Такая вот самодельная. Я тут немножко переварил. Вот здесь сначала стоял этот рулевой наконечник. Потом посмотрел. Тут еще каркас же будет. Вот так каркас будет стоять. Он задевал немножко. Сейчас его переместил. Сейчас уже не будет задевать. Нормально. Вот скоростя первая, вторая, третья, четвертая. Потом натяжитель. Натяжитель вот так вот сделал. Два ролика Грэма. С двух сторон натяжка идет. Вот так вот. И тут, короче, такой неприятный момент. Все педали, газульку все сделал. Хотел заснять, но не получилось. И вот как заметили вы, там масло. Это у нас масло из-под сальника потекло, первичного вала. А вот мне пришлось купить сальник вместе с корпусом. Вот такой вот
отдельно не нашел. Его будем менять. Во дворе только вот прокатился. Даже не прокатился, развернулся. И у меня масло все потекло. Вот по всей железке растеклось оно. Пришлось вот загнать в гараж. Сейчас будем ремонтировать. Ну, покатушки, наверное, уже в следующей серии буду показывать. Сейчас, наверное, буду коробку, эту проблему устранять. Вот ограничитель тоже. Ограничитель сделал из 6-го уголка, 6,5 даже. Вот, отпилил. Тоже из 2 уголков вот это вот сварил. Промежуток здесь 5 сантиметров. Этого хватает. Даже 4 можно было сделать. 5 много. Так вот. Натяжитель. Он туда работает. И сюда. Сейчас вот. Вот. Видите? Двигается. Нормально, короче говоря. Вот так вот. Так что давайте, ребята, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Может, что-то новенькое посоветуете. Может, что-то неправильно сделал. Говорите, не стесняйтесь. Давайте пока. До следующих серий.